Еллемолі рахамі, шойкін вамрум, хамцей мухо, нехойна тахасканфейрошкіно, Бенелиський дольше мутгарім, зохароки я мазгирім, Есколяніша мойсь, шерше шість мільйоней, гайгу діма лелей. Шість мільйонів. Людським розумом не осягнути. 6 мільйонів смертей. Тому і кажуть уявіть не 6 мільйонів, а одну дорогу вам людину, яку вбили 6 мільйонів разів. 27 січня 10 років поспіль, за ініціативи Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй світ згадує жертв Голокосту. Бо саме 27 січня 1945-го війська Першого українського фронту звільнили польське містечко Освенцем, на території якого знаходився табір смерті аушвіц – жахливий символ усипалення та інших нацистських злочинів Другої світової. З 2011-го на офіційному рівні, 27 січня українська держава вшановує жертв катастрофи. Шість свічок у пам'ять про шість мільйонів загиблих. 27 січня 2016-го запалили у Дніпропетровському музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Я бачу тут стоять молоді люди. Все починається. кожен чоловік може міняти. Раніше канав чоловік шота думав, він он одинокий. Сьогодні можна все з комп'ютера. и влиять, и поменять полностью ситуацию. Можно влиять на десятки, на тысячи, на, на, на сотни тысяч людей. Поэтому сегодня мы и помним, и хотим строить будущее, хотим лидировать. Сегодня мероприятие особенное. Почему? Потому что, я вам скажу так, масштаб трагедии, который произошел, он имеет вселенский характер. Сама трагедия Холокоста, при всем при том, что... Человеческая история сама по себе трагична. Сама эта трагедия, она имела беспрецедентный характер. И реально я думаю, что э, небеса вообще содрогнулись от э, того количества человеческого зла и э, на какую вообще подлость способен человек. Поэтому мы должны в этот день в первую очередь думать, наверное, о э, наверное, человеческой природе и... Реально, конечно, вот в такой день очень тяжело э, вообще осмыслять иногда происходящее. Я вам скажу, вот в том числе, когда ты посещаешь музей Ядвашем, ну, вот у тебя совсем как бы мировоззрение где-то меняется. Нет такой еврейской семьи, семьи, которая бы не коснулась железная рука Второй мировой войны. Тут уже называлось было уничтожено ничем не повинных мирных людей 6 миллионов евреев. Среди них полтора миллиона детей. Лауреат Нобелевской премии Эли Визер сказал, мы никогда не узнаем, сколько Эйнштейнов там лежит. Это дань небезымянным погибшим 6 миллионам людей и, вероятно, еще больше, большему количеству их и появившегося на свет потомства. Это память о безвозвратно ушедшем человеческом мире, о целом пласте культуры, об утраченных семейных связях, память о разбитых сердцах и семьях. Мы помним о восстаниях и героических поступках, о спасении и чуде, о трагедии и невосполнимой утрате. Мы помним не только ужасы Холокоста, исторические факты, цифры и данные. Мы делаем все возможное, чтобы помнить людей и все, что окружало наш народ до Нейшуа. Шесть миллионов евреев, живущих сегодня в Израиле, в свободном и независимом еврейском государстве – первый ответ исторической катастрофе. Мы, германе, все поколения, мы знаем нашу общественность, мы знаем, что произошло во имя Германии, только

недалеко от э, места, где сейчас еще э, люди защищают независимость этой страны. Я могу сказать, что Германия по сторонам Украины была и будет. Спасибо большое. И я знаю, что не только здесь Днепропетровский, но и в особенно, и чудесная еврейская община, чудесные взаимоотношения между общиной, различными конфессиями властями. И я думаю, что если все будут давать такой же пример, как это происходит здесь, то такие трагедии не произойдут никогда. И, как сказал мэр города, господин Филатов, я тоже хочу сказать от души, что когда ты идешь по этому городу встречаешь людей, которые вообще не связаны с еврейством, и каждый из них говорит, конечно, мой сын был в институте Кума на каком-то семинаре, был на церемонии Холокоста, конечно же, был в музее. Это говорит о многом. Это говорит о том, какую колоссальную работу Институт Кума и все вы делаете здесь. Дорогие друзья, мы рады, что вместе с нами в этот день здесь участники международного молодежного семинара, посвященного Дню памяти жертв Холокоста, участники международного педагогического семинара. Здесь у нас гости из Молдовы, из Польши, из Германии, из Израиля. Здесь наши дорогие украинские, еврейские, крымско-татарские студенты. И очень важно, что в этот день мы вместе. Соломон Киселевич говорил о том, как в 1994 году была издана книга «Расскажи об этом детям вашим». И вы помните, очевидно, вчера я объявил, что эта книга, изданная общим тиражом 50 миллионов экземпляров, она впервые переведена институтом КУМА на украинский язык. Мы написали раздел, посвященный Украине, и в этом году эта книга будет представлена на украинском языке на мероприятиях, посвященных 75-летию трагедии Бабьева Яра. Поминальну молитву за шістьма мільйонами загиблих під час Голокосту прочитав керуючий справами еврейской релігійної громады Олександр Фридкис. И починут они в ложе своем в мире, в Боге найдут удел свой, и восстанут в конце дней своих и скажем ⁇ Омейн ⁇